И я пила мне моя прабабушка, моя прабабушка, ее прабабушка, а ее прабабушка как я в нем. И ее говорю, на тебя залюсь. Ну как? Так скажешь, ладно? В самом деле, что-то я молодость вспомнила. Так на чем мы там остановились? Так. Вот. так. Мегаполису Нью-Йорке на вершине голливудских холмов стояла многоэтажная вилла. И жили в этой вилле прекрасный принц Джастин Бидер и прекрасная принцесса Эйн. Была у мибере злая мачеха некий минаж, который очень не нравился колоссам. Но были они на это заботливый и не обращали внимания на Насти окружающие. Был декабрь месяц, и все готовились к Новому году. Но тут мачехе пришла идея, как испортить им праздник. Она решила выкрасть Снегурочку у Бибера, потому что знала, что без нее никакого Нового года не будет. Подговорила на Мэнсона бессмертного помощника и выкрасть ее из в ночь на 31 декабря. Проснулся Джесси, как ни в чем не бывало, а его прекрасные принцессы и след остыл. Долго он кручинился, места себе не находил. А потом решил, что нужно во что бы то ни стало спасти свою принцессу. Позвал он самый отважный народ в своем голливудстве. Казаками звались они. Не а как вам известно, без него много год состояться не может. На до развилки трех дорог. Одна дорога вела к славе, другая к смерти, а третья к Снегурочке. Думал он, думал, и решил в славе пойти. Услышал он звуки странные вдалеке. <таспорождая> <таспорождая> Эй, нет, добрый молодец. Слава моя и я ее тебе не отдам. Стой, ты не хочешь взять автобус? Вернулся он к развилке, и тут из-за кустов воробей-расходник вылезает. Корабель. Куда вы держите, добрый молодец? Да, Снегурочка, я не знаю, где мне найти. Ну иди по той дороге, где найдешь свою Снегурочку. Спасибо. И пошел Гастин по дороге, которая должна была его к Снегурочке привести. И увидел он странное скопление народу. Хотя на самом деле ничего он не понял. Но найти даже ему было несложно, так как дорога все-таки к Снегурочке вела. Дошел он до дома Мэнсона Бессмертного, и тут дошло до него, что Мэнсон Бессмертный, а он как бы нет. Достал он айфон, зашел в Google и вел поиск, как убить Мэнсона Бессмертного. Залез он по первой ссылке и скачал себе инструкцию. Думал, что сложно будет разбираться. Много пунктов, а там всего один и такой простой и понятный. Сказано там, Джастин Бибер должен спеть. <свят> как просто, подумал он. И набравшись мужества, вошел во внутрь. Встретил его Мэнсон с злобным ревом. Но ну, а тут Джастин открыл рот и полилась из уст его песня. Да как полилась! Стал смертным. А Джастин забрал свою прекрасную Тейлор Свифт и вернулся на Голливудские холмы. По возвращению забрал у своей мачехи платиновую безлимитную карту и выгнал ее из Гейла. А это было для нее страшнее смерти. И на радости созвал Бибер всех, кто помогал ему в этом деле нелегко. И захотели они грандиозную вещеринку.